Твою ж мать. Пиздец. Господи, какой же ты идиот, а? Стукнулся? Дай, дальше пройди, потому что вот там уже можно. Чё? Зачем он так сделал? Я не знаю. Дело такой сок. Твою ж мать! Вы въехали? Да! Дома сидишь? Ехать туда сразу сейчас. Какая разница, все равно не уедем. Киевскую АЭС. Здесь сделан, значит не видел. Бля, сейчас все равно едем, так через Трофимский мост, ебать. Сейчас мы едем. Ух, бля, ебать, мой. Как красиво он уебал. Он должен был Ой, приключения.
Че, дурак, да?